Вот хочу сейчас проверить, как горят самодельные топливные брикеты. Летом сделал самодельные топливные брикеты. Вот такие. Из тырсы. Короче, мешал тырсу с глиной. 10 частей тырсы, одна часть глины. Вот, прессовал трехтонным домкратом в форме. Есть вот такие круглые. Есть такие вот прямоугольнички. Сейчас вот хочу, печка разгорелась, угли есть, сейчас хочу попробовать их подкинуть, посмотреть, как они будут гореть. Двинуть их чтобы над колосниками были чуть дальше. Ну вот начинают гореть. Сейчас закрою печь, подождем пару минут, смотрим, как они. Вот прошло где-то минут пять. Как раз я скурил сигарету. Сейчас посмотрим. Ну вот они лежат. Конечно в камеру, по-моему, плохо видно. Красным таким комком, как уголь. И горят. Вот. Надо в следующем году сделать побольше. Чтобы попробовать ими полноценно протопить. Ну то есть идея эта работает. Сниму как-то видео, как я их прессовал. То есть в принципе интересная тема, если есть много тырсы ненужной. Можно себе делать для отопления такие вот брикетики.